Добрый день, мои дорогие уважаемые подписчики, гости канала. На связи канал «Что в старой шкатулке». Всех вас приветствую. Мира, добра, хорошего настроения, крепкого всем здоровья и хорошего настроения. Сегодня у нас новое интересное видео на канале «Что в старой шкатулке». Если вы еще не подписались, обязательно подпишитесь, будет интересно. Сегодня я зашел в гости к своему хорошему знакомому на пункт металлоприема макулатуры. Ему принесли вот такие вот интересные вещи для продажи. Он нам любезно предлагает их выкупить. Есть немножко фарфора, это открытки старые чехословацкие. Давайте вместе с вами посмотрим, что же нам предлагают люди. Первая такая вот статуэтка сувенирная, керамическая. Видите, это память о море. Люди отдыхали. Железный порт. Такая вот русалка сидит, видите, такая вот ракушка. Ну, это пепельница. Керамическая, простая пепельница. Вот такая вот русалка на камнях загорает, медленно превращается в тараньку. Вот такая вот красивая пепельница, целенькая, состояние неплохое, реставрация не нуждается. Просто нужно помыть, почистить ее, привести ее в порядок. Вот такая вот пепельница. Следующая классная статуэточка, это советский фарфор. Девушка с кувшином, бисквит белый, видите. Есть они цветные, есть и белые. Но есть маленький такой вот дефектик, видите, скол на кувшине. И вот здесь у нее на спине тоже маленький скол. Вот так всегда, вот так вот печально. Ну что поделать, как только попадается хорошая, красивая статуэтка, и вот она постоянно битая. Не знаю, почему так оно получалось. Потому что массивная, большая, тяжелая. Люди ее вытирали, пыль протирали. И видно, вот роняли. Вот такая вот статуэточка. Девушка с кувшином. Большая, красивая, массивная, тяжелая. Выкупил я ее сегодня уже. Заплатил я за нее 20 гривен. Захотели 20 гривен. Я 20 гривен заплатил. Почищу. Сейчас приду домой. Помою ее. И посмотрим, может быть, мы ее оставим себе для своей коллекции. Вторая статуэточка. Вот такая вот олениха. Видите, с маленьким олененком. Бэйби. Вот такая вот красивая статуэточка. Ушки целые, что очень главное. Очень постоянно попадаются ушки битые. Это вот, пожалуйста, целая статуэточка. Клеймо. Советский фарфор. Красивая вещь. У меня в коллекции, конечно же, есть такая статуэточка. Но я не помню окрас. Здесь совсем другой окрас. Нужно прийти домой. Сейчас приду домой и посмотрю, какая у меня. Вот такая вот олениха. И с маленьким олененком. Красивая статуэточка. Повторюсь, реставрация она не нуждается. Состояние хорошее. Только нужно помыть ее, почистить, привести ее в порядок. И на полочку. Вот такая вот красивая вещь из Советского Союза. Потом у нас вот такой вот чайничек есть. Видите, крышечка открывается. Все разрисовано вот вручную. Видите, красивый такой вот узор. Красивые такие цветочки, лепесточки. Такой вот небольшой чайничек Советского Союза. Вот клеймо. Есть клеймо. Но есть дефект. Битый носик. Видите, вот носик. Как ни печально, но есть то, что есть. Люди принесли. Ну, конечно, мы же его сегодня покупать не будем, потому что он с дефектом. Вот такой вот чайник. И для любителей лошадей вот такие вот открыточки. Открытки старинные, это чехословацкие открытки. Вот, пожалуйста, видите. Такой вот конь. Здесь есть английский чистокровный конь. Кобыла и жеребенок. Старинная открыточка чехословацкая советских времен. Следующая у нас вот тоже есть такая вот открыточка. Описание, что это у нас. Словацкий горный конь. Не чистенькие. Видно, что был набор. Главного титульного листа не сохранилось, но тоже есть то, что есть. Люди принесли и нужно выкупать. Вот такой вот конь. Это у нас арабский конь. Выносливые, напористые животные с отличными беговыми качествами. Следующая такая вот красивая лошадка пасется, травку рвет. Так, это словацкий конь, тяжеловес из Оравы. Так, является прекрасным помощником человека при сельскохозяйственных работах. Вот, пожалуйста, такая вот лошадка. Потом вот такой вот лошадиный поцелуйчик у нас.
Это у нас английский чистокровный конь. Дружественная церемония встречи, обнюхивания носовой части головы. Написано, видите? Вот такой вот красивый конь тоже. Что здесь у нас? Что за лошадка? Английский чистокровный конь. Классический представитель беговых лошадей. Вот он. Здесь у нас тоже лошадка. Английский чистокровный конь. Потом здесь вот уже много. Группа лошадок. Лес, красивая природа. Хорошая погода. Это словацкий горный конь. Вот такой вот красивый конь. Посмотрите, какой сильный конь. Это голландский конь, тяжеловес. Используется при перевозке тяжелых грузов в сельскохозяйственных работах. Вот он, пожалуйста, вот такой вот конь. Ну, это, наверное, уже какая-то открытка из зоопарка. Видите, лошадь Пржевальского. 3 копейки стоила эта открытка. Это 82-й год. Московский зоопарк. Вот такая вот открыточка. Следующая открытка у нас тоже есть. Вот смотрите. Это уже родители, маленький ребеночек. Это у нас гуцульский конь даже есть. Известен как выносливый и незаменимый помощник во время боевых действий Красной Армии и Чехословацкого армейского корпуса во Второй мировой войне. Вот такой вот конь применялся в войну. Вот, пожалуйста, вот такая вот какая-то у них игра. Это у нас игры молодых английских чистокровных лошадей. Советская открыточка с Новым годом, кстати, тоже собирают такие вот открыточки. Это 58-й год. С Новым годом красная звезда, красная звезда, лучи отходящего солнца. Такой вот зимний орнамент, иней, красивая открыточка. Жалко, что она подписная, 59-й год. Есть 2 почтовые марки советских времен, 20 копеек. Интересно. Здесь какая-то вот беговая дорожка, фотография. Вот такая вот красивая лошадка, посмотрите. Ну, это какой-то, ага, английский чистокровный конь. Зарегистрирован с 1836 года. Вот такие вот сегодня у нас открыточки. Простые открыточки на канале. Вот, пожалуйста, лошадка бежит. Тут уже у нас котики. Снова такая вот красивая большая лошадка. Фьорд, северно-норвежский конь. И последняя открыточка, вот такой вот конь. Фуризов, недой, чистокровный английский конь. Жеребец. Вот такой вот конь. И вот такие вот открытки на тему лошадей. И советские фарфоровые статуэтки, которые нам любезно сегодня принесли для выкупа. Все, ребята, будем заканчивать такое вот простое видео на канале «Что в старой шкатулке». Я думаю, что вам понравилось это видео. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, хорошего настроения, мира и добра. Пока. Ждите новых интересных видео и новых интересных антикварных вещей на канале «Что в старой шкатулке». Всех обнимаю и крепко жму руку. Удачи. Пока.